Помоемся здесь. по два человека. Конечно, <соединяющие> Луганская область. Как там выезжали? Расскажи немножко Да нормально. Не было страшно не было. Как настроение? Хорошее. Мы очень хорошо ехали, вот это, ну, с Харькова в Одессу. Нам очень понравилось. Я с Петровки. Вы выезжали, ну, слышно были взрывы там? Все как... -то... Ну, слышали, конечно, да. Из горы там градами, гаубицами стреляли. И... Мы там в подвале не прятались, но ну, стекла сильно торжат И э, весь дом, короче, сильно дрожит. Там Петровки. Петровке. Саша. Ради... Саша, фамилия? Родионов. Родионов. Меня зовут Оксана Александровна Ткаченко, я руководитель группы детей из Луганской области, город Счастье и Станично-Луганский район. У нас дети семейные, то есть все взяты от родителей. Едем мы в санаторий Люсдорф для обучения, потому что у нас нет возможности обучаться проживания и лечения. Дети, начиная со второго класса, очень много одиннадцатиклассников, потому что им сдавать ЗНО, ДПА, все экзамены, и поэтому мы их вывезли Учиться у нас невозможно. шесть детей. МЧС помогает нам постоянно, начиная с Северодонецка. В Харькове тоже очень сильно помогли нам добраться до места. И сейчас тоже встретили все хорошо. Спасибо МЧС. Я руководитель регионального штаба по вопросам социальной защиты вынужденных переселенцев Юрий Баданович. Сегодня мы встретили очередную группу детей. Дети не сироты, дети имеют родителей. Ну, родителям, конечно, спокойнее отправить детей из зоны АТО в более спокойные города. Сегодня мы встретили 36 человек. Их сопровождало 4 взрослых. Это в основном работники школы, дети из поселка Счастья, а также из других населенных пунктов Луганской области. Дети э, прибыли в город Одессу через э, транзитный пункт города Харькова. В Одессе организована силами МЧС и э, Одесской областной государственной администрации их встреча и размещение. Дети будут размещены в санатории Лездов, поселок Черномор.